как вы можете прокомментировать все то, что произошло? И мы, как журналисты, которые освещали события в Луганске вот, во время захвата, мне кажется, начиналось все очень даже похоже. Ну, честно говоря, начиналось, может быть, быть похоже. Я все-таки надеюсь, что у людей разные цели. А прокомментировать для меня ничего нового. С этими людьми я уже общался не один раз. Требования мне хорошо известны. Ответ мой им тоже заранее известен проводится аудит по итогам аудита я буду принимать решение, а не по их извините, хотелкам это что касается отставки Горького что касается отставки президента Гауляйтера, СБУ и всего остального вот. я. я с ними у всех зарадовать всем альба я э, очень завидую тем людям, у которых есть возможность полдня, извините, заниматься херней. Вот я просто взял свой ежедневник и сейчас могу почитать, как я эти полдня провел. Это заодно будет ответ тому неадеквату, который утверждает, что я с утра до вечера сижу, пью кофе, курю и ничего не занимаюсь, ничего не делаю больше. Так, 8.30. Первый пункт. Догана співробітнику за взрыв введения в дію программы «Прозор». Ну, это. Нарада заступники Обстрел трех избы, сватого разминувания снег сошел и сейчас повылазили снаряды. Бараниковка, там социальное напряжение выникло, люди начинают жаловаться, что Загрязнение воды происходит в колодцах Это куб газ И там еще две сельскохозяйственных фермы Вроде бы как они Надо будет завтра поехать там Посмотреть Снято три Монки-мины 68 мин снято Ситуация с ЛЭО Обостряется, начинаются верхние отключения Дальше поехали Держслужба с контролем за наркотиками. Это уже здесь был визит. Приехали из Киева. Сейчас поехали в, на предприятие химтехнология. Обсудили возможность. Есть хорошая, кстати, идея. Буду сейчас ее лоббировать. Если даст Бог, то, может быть, химтехнология наша. Это единственное в Украине предприятие, которое в состоянии работать в замкнутом цикле. Вот, попытаемся пробить госзаказ с дальнейшим развитием этого предприятия. Это рубежный? Да. Приехал, был с докладом глава прикордонной службы. Очень хорошие у меня новости, но наверное надо все-таки дождаться официального звита. потому что я, честно говоря, пока не опасаюсь, что я не ляпнул что-то ранее, потому что часть операции еще продолжается глава пенитенциарной службы. У них сейчас идет процесс реформы, взялись из-за них. Это подразумевает скорочение, а там 80% личного состава это люди, которые с семьями вышли из Луганска. Опять проблема с житлом, с трудоустройством. Пригласили меня посетить СИЗО с визитом приняли закон, который ну, в народе называют законом Савченко. Да? Это когда время отбывали, отбытие наказания в СИЗО год за два, то ну, вот, те данные, которые мне озвучены, порядка 50 тысяч заключенных в ближайшее время выйдут на свободу. Я не знаю, кому это нравится, мне это не нравится. Департамент экологии. Ситуація по заповіднику дозвільна система і опять там Баранівка, доклад воєнної розвідки. Поліція поточна ситуація по області і відкрите впровадження щодо вчорашніх дійців в родовинській міській раді. Асоціація платників податків. Три питання це була їхня реакція на вчорашні події. Негативно, звернулися до мене з пропозицію вводити військово-цивільну адміністрацію. Я запропонував в черговий раз влаштувати мені відкриту і масову зустрічі з підприємцями, бо я хочу доводити до людей, перш за все, це підприємці будь-якого рівня. Що без їхньої допомоги ми цю гідоту не подолаємо. В мене безліч інформації, я тебе за, за сьогодні отримав чи додатково три звіти по поточній ситуації по зловживанням. Але якщо люди добровільно не будуть йти на контакт з, з, з спецслужбами, з міліцією або з СБУ, ця інформація, вона просто, ну я її знаю використати для впроваджень кримінальних прав для посадок, я не можу. Так, Укрзалізниця Мінстранс. Почали співпрацю щодо ну, спільного торпедування київських установ центральних для того, щоб побудувати залізницю Сватово-Старобільськ. Там 45 кілометрів відстань. Може це буде непросто, бо там попередньо. Фінансування десь 455 мільйонів. Будемо спробувати. Звід департаменту охорони здоров'я. Всемірний банк. Там треба було з'ясовувати питання, вони хочуть приїхати з офіційною візитом, треба підготуватись. СБУ, пропаганда, контрпропаганда. Зараз нам везуть газету факти. Будемо я розповсюджувати з метою передачі на окуповану територію, щоб цивільне населення мало змогу. Не лише тільки. Раша туди дивитись, звізда, інше лино. І в Харкові приїздить представниця Європейського банку реконструкції та розвитку хочуть з'ясувати можливість приїзду з Харкова сюди. От всі ці питання були. Ну, за той час, доки шановні, наші співгромадяни стояли на метах. Тому, вибачте, шановні, немає часу мені ходити кожного разу до вас на зустріч.